Расскажите, пожалуйста, про Баптистскую церковь в Кременчуге. В 1904 году начинается ослабление давления на церковь. В этом году на улице Чкала, номер 75, был основан первый молитвенный дом христиан-баптистов. Ее отдала одна верующая. К сожалению, два года назад она была убита извергами-бандитами и убили с целью ограбления. Угу. Дома сейчас этого сожалею, к сожалению. Затем, в конце 80-х, на улице Леонова был построен дом уже современный. Угу. И уже потом в Крюке был этот дом и на угу. улице Пролетарской. Но в Крюкове мне говорили, что еще до войны был там. Ну там был, значит, как, возле клуба Котлова, в таком доме большом. Угу. А сейчас такое наподобие того, как на Леонова. Угу. Силикатный крепеж, угу. большой зал. Угу. А что я еще? хочу еще. Есть еще такая легенда, что э, как, э, перед войной все время убивали пасторов этой церкви. Это работа НКВД была, Да. Конечно. И один, э, э, жена одного пастора, очередного, которого должны были назначить, сказала, я не пущу его, я не хочу, чтобы его убили. Мудро поступило. Вот. И э, как раз началась война. Его призвали в армию и через три месяца убили. Царство небес. Значит так. Ну, у улице есть старое кладбище. Там похоронен Бронштейн, первый последний проповедник баптизма в нашем городе. Mm -hmm. А вообще, эта церковь появилась в Камичиге в начале 20 века. И были первые фундаторы казаки Злобина по фамилии Сиора. Я mm -hmm. их не, помню. Mm -hmm. Значит, их сын учился рядом в рядом училище, главным бухгалтером коржзавода. Угу. Уже умер. А его внук все, работает на газете «Программа Плюс». Но он к религии безразличен. – Редактором? – Нет, Не, корреспондентом. Mm -hmm. Вот такая история этой Баптистской церкви. Бр – Браунштейн его тоже фамилия? – Браунштейн. Браунштейн. Значит, он там похоронен в кладбище. Как ему mm -hmm. могу показать Мазила, который mm -hmm. был проповедником. – Оно далеко здесь? – Другой раз, сегодня уже. Mm -hmm. Я тут со скольких часов? Mm -hmm. Со 10 часов тут уже на ногах.